Здравствуйте, зрители моего канала! В сегодняшнем видео я хочу показать вам экранизации книг, которые есть у меня в коллекции. Я уже выпускал одно видео на эту тему летом 2025 года, а это будет уже второе видео на эту тему. И так как в предыдущем видео я показываю как сами фильмы, которые являются экранизациями книг, так и книги, первоисточники, которые есть у меня в коллекции. И начать я хочу с самой большой книги в сегодняшнем видео. Это «Властелин колец» Джона Р.Р. Толкина. Она у меня представлена в таком вот издании. Это произведение. Здесь видим на обложке кадры из картины, которую покажу далее. Точнее, из трилогии. Такое вот издание, толстое, большое, где сразу два столбца с текстом. Присутствуют иллюстрации в данной книге. Здесь представлены все три части данного произведения. Иллюстраций, конечно, не особо много, но местами вот можно видеть, что иллюстрации в этой книге есть. Это известное произведение, большое произведение. Еще одна иллюстрация. И в конце видим карты. В таком вот виде представлен у меня «Властелин колец». В переводе данное издание перевод Муравьев-Кистяковский. Муравьев-Кистяков. Да, Муравьев-Кистяковский. Такая вот книга. И, конечно же, у меня есть сама трилогия в таком вот издании, полнометражная трилогия. В общем боксе у нас 3 Амарея. Это, конечно же, «Братство кольца», первая часть. Далее вторая часть «Властелин колец. Две крепости». И, наконец, третья часть. Это у нас «Властелин колец. Возвращение короля». Один из 3 фильмов, который выиграл 11 Оскаров. Такое вот издание. И в таком вот видео у меня представлены фильмы и сама книга-первоисточник по «Властелину колец». А это вот общий бокс для данных 3 изданий. Выбираем эту трилогию. Конечно же, если есть у нас «Властелин колец», то как обойтись и без еще одной серии от Питера Джексона. И эта серия фильмов называется «Хоббит». Само произведение представлено у меня в таком вот виде. Само произведение по себе оно небольшое. Книга не такая толстая по сравнению с «Властелином колец». Но такую вот книгу удалось сразу на 3 фильма разделить. Из нее 3 фильма сделать. Здесь никаких иллюстраций книги нету. Просто один текст. И, конечно же, у меня в подобном «Властелину колец» представленный фильм «Хоббит». Также трилогия. И первая часть у нас это «Хоббит. Нежданное путешествие». Здесь уже простая накатка, черная, без каких-либо изображений. Далее, следующий фильм. Это «Хоббит. Пустошь Смауга». И, наконец, третий фильм. Это у нас фильм «Хоббит. Битва 5 воинств».
заключительная часть и последний на сегодняшний день фильм, который режиссировал Питер Джексон. То есть после этого фильма он пока ничего под своей режиссерской работой не выпускал. Таких вот 3 фильма, 3 части трилогии «Хоббит». И сама книга. Так, убираем эту трилогию. И книгу тоже убираем. И далее еще одна трилогия. Это у нас трилогия, которая называется «Крестный отец». Сама книга представлена вот в таком вот виде небольшом. «Крестный отец» Марио Пьюза. Толстая книжка. Толстая она из-за того, что сам формат книги небольшой. И здесь видим шрифт небольшой. Здесь вот представлены все главы, все книги этого романа Марио Пьюза. И, конечно же, у меня есть в коллекции и трилогия Фрэнсиса Форда Копполы. Между прочим, Марио Пьюза получил Оскар за сценарий фильма. Вот трилогия «Крестный отец». Это у нас первая часть. Обладатель Оскара за лучший фильм. Здесь еще диск с дополнительными материалами есть ко всем 3 частям. Далее второй фильм «Крестный отец 2». Фильм, который также выиграл Оскар за лучший фильм. Это единственный такой случай, когда две части одной франшизы получили Оскар за лучший фильм. Также снимал Фрэнсис Форд Коппола. Хорошая часть «Крестный отец 2». Ну и, наконец, поздний триквел под названием «Крестный отец 3». Также Фрэнсис Форд Коппола. Вышла в 1990 году данная картина. И такая вот получается трилогия, 3 части «Крестного отца». Такие вот картины. «Крестный отец». И автор книги, автор романа Марио Пьюза. Далее, следующий роман, следующее произведение, которое есть у меня в коллекции, это «Над кукушкиным гнездом» Кен Кизи. Книжка такая небольшая, из той же серии, что у меня и «Крестный отец». Мелким шрифтом написано. Кен Кизи. И по этому произведению снят известный фильм режиссера Милоша Формана под названием «Пролетая над гнездом кукушки» с Джеком Николсоном в главной роли. Фильм, который выиграл 5 главных Оскаров. Одна из 3 картин, которые удалось это сделать. То есть он выиграл Оскар за лучший фильм, за лучшую мужскую и женскую роли, Оскар за сценарий и Оскар за режиссуру. Такое вот произведение, фильм хороший, и у меня есть как книга, первоисточник этого фильма, так и сам фильм. Фильм с Джеком Николсоном «Пролетая над гнездом кукушки». Далее, следующее произведение называется «Планета обезьян». Это произведение написал французский писатель Пьер Буль. Представлено вот в таком вот виде. Здесь нету иллюстраций никаких, только текст. И вот на основе этого произведения «Планета обезьян» появилась целая франшиза.
из которой на русском языке вышли, и у меня представлены 5 фильмов. Конечно же, следует начать с первого фильма из 60-х годов «Планета обезьян». Такое вот издание. Такая вот накатка. И присутствует здесь внутренний арт с таким вот нарисованным кадром из фильма. Далее, следующее. Это фильм Тима Бёртона с Марком Уолбергом. Также «Планета обезьян». Такая вот накатка. Далее еще один фильм. Точнее, 2 фильма в одном издании. Это «Планета обезьян. Восстание», «Планета обезьян. Революция». Это уже из 10-х годов 2 картины. Новый перезапуск. Видим «Планета обезьян. Революция» и «Восстание. Планеты обезьян». Ну и, наконец, последняя часть, которая выходила с русским языком. Это «Планета обезьян. Война». Такая вот простая накатка. Таких вот 5 фильмов из франшизы «Планета обезьян» есть у меня в коллекции. Вот и вся эта франшиза была возникла благодаря этой книге Пьера Буля «Планета обезьян». И это не единственное произведение данного французского писателя, которое было экранизировано. Также есть и другое произведение данного писателя. Это книга под названием «Мост через реку Квай». Видим, здесь кадр из фильма представлен, которого я сейчас покажу. Тот же самый автор, что и «Планета обезьян». Здесь тоже только текст представлен, никаких иллюстраций. И этот фильм был экранизирован в 1957 году. И он представлен у меня этот фильм в таком вот издании, в формате 4К. Здесь у нас снимались такие вот актеры. Из них самый известный Алек Гиннес. И за роль в этом фильме он получил Оскар. А потом он в 70-е годы уже играл Оби-Ван Кеноби. То есть этот актер. «Мост через реку Квай». Накатка здесь простая, как и у других изданий от Sony в формате 4К. Фильм «Мост через реку Квай». Еще одна экранизация произведения Пьера Буля. Далее переходим к следующей книге. И это у нас известное произведение американского писателя Чака Паланика под названием «Бойцовский клуб». Представлен у меня в таком вот компактном издании данный роман. Видим 18+ данный роман, то есть не для детей. Произведение не такое большое. И, конечно же, это произведение было экранизировано Дэвидом Финчером в фильм с таким же названием «Бойцовский клуб». Здесь у нас снялись Брэд Питт и Эдвард Нортон. Картина известная. В момент выхода она не выстрелила, но затем она стала культовой, данная картина. И, конечно же, была выпущена на Blu-ray. И у меня есть вот в таком вот издании «Бойцовский клуб» по роману Чака Паланика с таким же названием «Бойцовский клуб». Фильм Дэвида Финчера. Далее, следующая книга – это тот случай, когда произведение называется по-другому, нежели его экранизации. И это произведение называется «Мечтают ли андроиды об электроовцах?».
от писателя Филиппа К. Дика. В таком вот интересном издании представлена она у меня. Здесь только текст, никаких иллюстраций. Так вот разворачивается. И вот на основе данного произведения, на основе данного романа был создан сначала фильм «Бегущий по лезвию», фильм Ридли Скотта с Харрисоном Фордом в главной роли. Видим Харрисона Форда на каске, который отличается от обложки. А затем уже ближе к нашему времени данное произведение было снова экранизировано. Точнее, вышло продолжение «Бегущий по лезвию» под названием «Бегущий по лезвию 2049». Здесь у нас снялись как Райан Гослинг, так и вернулся к роли Харрисон Форд. Представлено у меня вот в таком вот 3D издании. Одно из немногих 3D изданий иностранных у меня в коллекции. И здесь два диска, Blu-ray и 3D. Blu-ray с русским, а Blu-ray 3D с русскими субтитрами. И вот в таком вот белом амаре представлен данный фильм. Конечно, эти фильмы сильно отличаются от книги, но в основе данных произведений лежит именно эта книга Филиппа К. Дика «Мечтают ли андроиды об электроовцах». Такие вот картины. Далее еще один фильм про роботов, которых хочу сегодня показать. И книга. Это произведение Айзека Азимова под названием «Я робот». Представлен у меня в твердом переплете. Такой вот роман в новеллах от Айзека Азимова. Здесь, так как в других книгах, в большинстве никаких иллюстраций нету, только текст. Айзек Азимов. И на основе этого произведения был выпущен фильм режиссера Алекса Проэса под названием соответствующим «Я робот», в котором у нас в главной роли снялся актер Уилл Смит. Мне этот фильм нравится, поэтому и книгу приобрел. И сам фильм, конечно же. «Я робот». Фильм хороший. И книга тоже. И на основе книга известна тем, что здесь видим 3 закона робототехники. Сформулировал в этом произведении Айзек Азимов. Такое вот произведение «Я робот». Далее переходим к следующей картине. И еще один обладатель Оскара за лучший фильм в сегодняшнем видео. Это у нас книга писателя Майкла Ондаджи под названием «Английский пациент», который выпущен вот в таком вот интересном виде под ВХС. Стоила книга недорого. И есть никаких иллюстраций нету также. И на основе этого произведения был выпущен фильм в 1996 году, который называется точно так же «Английский пациент». И данный фильм выиграл 9 премий «Оскар», включая главную награду за лучший фильм. Здесь у нас снялись Рэй Файнс, Кристина Скотт Томас, Джульетт Бинош и Уильям Дефо. Издание серии проверено временем. И такая вот накладка у данного издания.
фильм «Английский пациент» и книга-первоисточник этого фильма от писателя Майкла Ондаджи «Английский пациент». Далее еще одно издание из серии «Правильным временем» будет. А сначала книга-первоисточник этого издания. «Правила виноделов». Видим здесь кинообложка. В этом фильме, видим, снялись Майкл Кейн, Тоби Магуайр. Такая вот толстая книжка. Здесь много страниц. Больше 600 страниц у данном произведении. Как можете видеть по данной обложке, есть фильм. Да, это Шарлиз Терон. И фильм называется точно так же по-русски «Правила виноделов». Данный фильм выиграл 2 премии «Оскар». То есть один «Оскар» за сценарий, а второй «Оскар» для Майкла Кейна. И такая вот накатка данного диска про правила виноделов. Фильм хороший, фильм смотрел, мне понравилось. Правила виноделов. Далее, от правил виноделов переходим к приключенческому роману от английского писателя Роберта Льюиса Стивенсона под названием «Остров сокровищ». Это произведение не такое большое, как предыдущее. Произведение известное, было экранизировано не раз и в разных странах. И поэтому у меня в коллекции присутствует сразу 3 экранизации из разных стран. Во-первых, это экранизация, которая взяла за основу книгу, но сильно изменила книгу. Это фильм под названием «Планета сокровищ», анимационный фильм. От Disney. Самый кассовый 2D фильм. Конечно, здесь есть 3D сегменты, но фильм в первую очередь 2D. То есть персонажи нарисованы в двухмерном виде. Вот и это самый дорогой фильм в такой технике. Фильм «Планета сокровищ». Итальянское издание. Далее также в анимационном виде есть советская экранизация, которую снял режиссер Давид Черкасский. Это «Остров сокровищ» от Давида Черкасского. Здесь видим несколько персонажей. Картина получилась очень хорошая у Давида Черкасского. И поэтому я приобрел себе в коллекцию данное произведение «Остров сокровищ». И также в коллекции есть у меня и японская экранизация, больше для детей. Данная экранизация под названием также «Остров сокровищ». Или по-английски, видим, здесь еще есть слово «животные» – «animal». Ну, это по-русски просто «Остров сокровищ». В создании данного аниме, да, это японский фильм, принимал участие в создании данной картины Хаяо Миядзаки. Ну, тогда он еще был молодой, поэтому это не на небольшой должности, но рука Хаяо Миядзаки в этом фильме есть. Таких вот 3 анимационных экранизации «Острова сокровища» есть у меня в коллекции. Далее. Следующее произведение — это роман английского писателя Энтони Бёрджесса, роман «Антиутопия» под названием «Заводной апельсин», где действие происходит в альтернативной Англии. И особенность данного произведения, что здесь активно применяется так называемый язык надсад,
который перевод на русский локализируют по-разному. Здесь в данном видео такие вот словечки, они написаны латиницей. Поэтому это не может понравиться далеко не всем. Но так в данном случае адаптировали этот язык NetSat на русский язык. И по этому произведению Стэнли Кубрик снял свой знаменитый фильм, который представил меня в коллекции, во-первых, таким вот американским изданием без русского языка. «Заводной апельсин». И, во-вторых, представлен у меня в коллекции таким вот DVD с русским языком в виде субтитров. Российское издание. И такая вот здесь накатка у данного фильма. Фильм Стэнли Кубрика «Заводной апельсин». Вот такое вот произведение и два варианта издания одного фильма. Фильм Стэнли Кубрика по роману Энтони Бёрджесса «Заводной апельсин». Далее, следующая картина была снята по книге Кристофера Приста «Престиж». Такое вот произведение. Произведение большое, книжка толстая. Также без иллюстраций. Их обычно в этой серии не бывает иллюстраций. И, как вы можете знать, если когда-нибудь слышали это название, фильм с таким названием есть у режиссера Кристофера Нолана. Видим «Престиж», фильм Кристофера Нолана, где у нас снялись Хью Джекман, Кристиан Бейл, Майкл Кейн и Скарлетт Йоханссон. Представлена у меня на Blu-ray данная картина, фильм «Престиж». И фильм сильно отличается от книги, то есть в книге есть много того, что не вошло в фильм, то есть Кристофер Нолан очень много всего отбросил из данного романа. Такая вот особенность. А в целом, что книга, что фильм мне понравились. Рекомендую. Фильм Кристофера Нолана «Престиж» и книга Кристофера Приста с таким же названием. Далее, следующее произведение — это роман американского писателя-фантаста Энди Уэйра под названием «Марсианин». Большое произведение, в котором больше 400 страниц. И на основе этого произведения в 10-х годах режиссер Ридли Скотт снял свой известный фильм с Мэттом Дэймоном в главной роли с таким же названием «Марсианин», где персонаж Мэтта Дэймона выживал на Марсе после того, как его случайно забыли на этой планете. И видим, есть такая вот накатка, которая отличается от обложки. Фильм Ридли Скотта с Мэттом Дэймоном «Марсианин» и роман «Первоисточник» от писателя Энди Уэйра. Далее, следующая книга — это у нас роман Харпер Ли под названием «Убить-пересмешника». Известное произведение, вроде бы единственное произведение данной писательницы. Книга также большая, больше 400 страниц. И на основе
этого романа был снят известный фильм, который точно так же называется «Убить пересмешника», в котором у нас снялся известный актер того времени Грегори Пек. Фильм черно-белый. Видим, наградка в данном случае повторяет обложку издания. «Убить пересмешника». Данная картина выиграла 3 Оскара. Оскар за лучшую мужскую роль, Оскар за лучший адаптированный сценарий и лучшую работу художника, а также была номинирована на еще несколько наград. Фильм хороший, мне понравился. И оригинальный роман «Первоисточник» от Харпер Ли также хорошее произведение. «Убить пересмешника». Далее, следующее произведение. Это будет роман французского писателя известного под названием «Отверженные». Одно из известных произведений данного писателя, которое вошло в классику мировой литературы. Здесь очень много страниц, в данном случае больше 700 страниц. И вот на основе данного произведения был создан сначала мюзикл, а потом на основе этого мюзикла был снят фильм, который называется «Отверженные». Данную картину снял режиссер Том Хупер. И здесь у нас снялись Хью Джекман, Рассел Кроу, Энн Хэтэуэй, Аманда Сейфрид, Эдди Редмейн, а также Хелена Бонем Картер и Саша Барон Коэн. То есть много известных актеров снялись в данном фильме. И такое вот издание данной картины. Фильм «Отверженные». И оригинальное произведение Виктора Гюго с таким же названием. Далее, следующая книга будет необычная. Это будет книга на оригинальном языке. Это роман Луизы Мэй Элкотт «Маленькие женщины». Она у меня представлена в таком вот американском издании. То есть сюда нашел себя в городе. Здесь видим на английском произведение. Без иллюстраций. И на основе этого произведения было несколько экранизаций. И самая последняя из них — это экранизация Греты Гервиг 2019 года, которая представлена у меня в таком вот издании немецком. Здесь у нас снялись Сирша Ронан, Эмма Уотсон, Флоренс Пью, Тимоти Шаломе, Мэрил Стрип и другие актрисы и актеры. И вот в таком виде представлено у меня данное произведение. Произведение «Маленькие женщины». И оригинальный роман Луизы Мэй Элкотт. Далее, следующая книга, на которую был снят фильм. Это книга под названием «Милые кости» от писательницы Элис Сиболт. Представлена в книге из такой вот серии. Да, здесь никаких иллюстраций. Сегодня только в одной книге были какие-то иллюстрации. Остальные все книги без иллюстраций. И на основе этого произведения был снят фильм Питера Джексона. И 7-й фильм данного режиссера в сегодняшнем видео «Милые кости», в котором снялись Сирша Ронан, та же самая, Марк Уолберг, Рэйчел Вайс, Сьюзен Сарандон, Стэнли Туччи, Майкл Империоли. И представлен у меня в таком вот коллекционном издании.
данная картина. Здесь у нас есть карточки, которые с одной стороны такой вот постер фильма, а с другой стороны кадры из картины. Далее основная обложка данного издания. Есть внутри есть внутренний арт. Видим с героиней, которую сыграла Сирша Ронан. И также в этом издании есть буклет, в котором у нас представлены кадры из картины. А также кадры со съемок фильма. Видим, Питер Джексон снимает данную картину. Такое вот издание этого фильма, который снял режиссер Питер Джексон. А оригинальный роман написала писательница Элис Сиболт. И, наконец, последняя книга на сегодняшний... Точнее, не на сегодняшний день, последняя книга в сегодняшнем видео. Это произведение английского писателя Дугласа Адамса под названием «Автостопом по галактике». Здесь в данном книге представлены два романа из этого цикла, а именно «Автостопом по галактике» и вторая часть «До самого конца Вселенной». И на основе вот этой книги был снят известный комедийный фантастический фильм с таким же названием «Автостопом по галактике». Представлен у меня вот в таком вот виде на DVD. Здесь видим оглавление данного фильма. Дуглас Адамс, «Автостопом по галактике» и его экранизация, которая есть у меня в коллекции. Это было последнее произведение на сегодня, последняя книга и последнее издание фильма, которое я хотел показать. А на этом все. Подписывайтесь, ставьте лайки и ждите следующих видео. А на этом все. Пока. Пока.